20 чоловік. Ми хочемо зустрітися з прокурором у про прийомний день. Я вам не буду пояснювати, з яких я питань мав стати. Взагалі ніхто з прокуратури не виходить до нас. Уже годину. Добалити. Мы хотели попасть на прием к областному, к временно исполняющему обязанности областного прокурора Закарпатской области Балыта Роман Иванович. Но он традиционно избегает встречи с громадой. И вот сейчас мы уже в течение часа не можем понять, кто все-таки нас примет. Ни заступников нет, никого на месте. Разумеется, даже в приемании мы не можем попасть, потому у нас поставили цель. Стоило за турникет. Стоило за турникетом, где нас должны запускать. Внутрь, а за те, за как ваше имя, отчество, фамилия, пожалуйста, скажите. Алло. На вашем месте глухо. Все, она положила быть. Горячая линия Генеральной прокуратуры. Секундочку, внимание. Ростик, пожалуйста, тихо. Чтобы мы все слышали, каждое слово. И на селектор, пожалуйста. Видите, в какой мы к стране живем? А мы тут удивляемся, что sure? у нас тут что-то делают. Не все одинаковые. Покажи. Телефон. Телефон. Вы телефон? ГТК, горячая линия. Не поднимает трубку. Алло? Скинули, скинули трубку. Конечно, Еще раз звоню. Да. Ты тоже звонишь? Не звоните одновременно, рост. А, -а, -а. мы на сейчас. Делаем повторный звонок на горячую линию Генеральной прокуратуры Украины.

Генеральная прокуратура очень занята. Они скидывают телефонные звонки, горячие линии.